Аллилуйя. Когда я видел вас, сколько человек пришло сегодня, я не ожидал, правда. И я теперь верю, что то видение, которое у одного человека было, кто-то имел видение несколько месяцев тому назад, почти год тому назад, что у нас было лидерское собрание, и зал на 1000 мест было наполнено. И я верю, что это будет все-таки во имя Иисуса, только для лидеров. Видите, у каждого человека есть призвание на его жизнь. И я думаю, что об этом мы будем проповедовать в четверг. Вы не можете отрицать, что Бог не зря спас вас. Видите, из всех миллионов людей, которые живут в этом городе, в этой стране, почему-то Бог спас вас. Вырвал вас из мира, очистил вас от грязи, омыл вас самой драгоценной кровью, которая только что возможно, драгоценной кровью Иисуса Христа, привел вашу жизнь в порядок, только чтобы это было просто так. Я не думаю, что таки. Есть что-то, которое скрывается под этим. Есть что-то, которое Господь хочет делать через вас другим людям. Аллилуйя. То есть вы не случайный человек в этом планете, и вы не случайный человек тем более, тем, что вы уже пришли к Богу. Поэтому вырвите из тени неудачи прошлого. Видите из тени никто прошлого. Видите из этого древнего. И живите сегодняшним днем с Богом. Не сегодняшней реальностью мира, которая окружает вас, но сегодняшним днем с Богом. Видите себя глазами Божьими. На то, к чему Господь призывает вас. Займите ваши места. Законные. Царствие Божие. Вы здесь? Поэтому Бог вас привел в эту церковь. Я не верю, что Бог кого-то привел в эту церковь только чтобы греть сидение или занять место. Бог тебя привел на это место, потому что ты должен что-то делать в этой церкви. Ты должен занять какое-то положение в этой церкви. И в теле Христа вообще, который ни я не мог бы помочь тебе, ни другой какой-то человек. То есть это твое место, ты должен найти его. Ты должен найти его. И ты должен быть полезным обществу. Ты не просто так попал сюда, чтобы тебя пренебрегали, не замешали, и чтобы ты просто, прошел мимо, не обращал внимания и не приносил плод никому и не пользу никому. Ты должен принести пользу. Ты создан для назидания. Видите, что Библия говорит нам? Бытие. Библия говорит, что все то, что Бог создал или сотворил, Библия говорит, Он делал все хорошо. Ты не можешь думать, что ты не годник ни к чему. Ты не можешь думать, что даже на работе не нашли применение к тебе. Ты можешь думать, что даже у себя дома тебя не пренебрегают. То есть Бог не может создать такого человека, как ты, и чтобы Он создал тебя, чтобы Он тебя плохо создал. Бог говорит, все то, что Он создал, делал вначале как хорошо. Видите, ты говоришь, что я уже испортил все. Да, возможно. Но когда ты испортил все, Он все это наблюдал, видел, и все-таки пошел за тобой. Гнался за тобой, схватил тебя, вырвал тебя с этого всего, а потом очистил опять, чтобы вновь быть хорошим. И вы думаете, что все это просто напрасно? Если вы думаете, я помогу вам думать наоборот. Я помогу вам думать наоборот. Поэтому вы созданы для пользы. Вы сотворены, чтобы быть кем-то.
If bude tikemda. Yala mabishayo. Yes, we hold it to that bude tikemda. Toka ni protivastante etamo divigênio boje. Menaidiam primenene é каждого из вас. Даже если у нас будет 10 тысяч. Поэтому вы должны принести пользу людям. И это страна тоже. Аллилуйя. Поэтому мы верим в видение, которое Бог дал эту церковь. И мы верим, что для того, чтобы мы могли выполнить это видение и призвание, нам надо лидеры. До того, как вы можете себя назвать лидером этой церкви, вы должны иметь какой-то материал внутри. Суд какой-то должен быть. Чтобы быть лидером, то есть вы должны иметь что-то внутри. Не просто пустая коробка, которая шумит больше, громче всех. Но когда коробка полная, она не шумит. Или как это, мед. Когда мед полная такая, кимвал, он не слушает. Когда полная, наполнена. Но когда оно пустое, только одна какая-то монета там внутри. Или пару монет. Но мы хотим, чтобы вы были людьми. Но мы хотим, чтобы вы были людьми с материалом внутри. Содержанием. Вы знаете, что содержанием? Чтобы вы были такие люди. Люди с содержанием. Не только с формой. Форма все имеет. Содержание. Нам нужно, чтобы что-то было внутри. Поэтому у нас будет 12 тем на эти занятия. Первая тема, которую мы начинаем сегодня, это видение церкви и роль лидера в этом видении. Видение церкви, которое Бог дал нашей церкви, и роль каждого лидера в этом видении. Вторая тема – принципы и сущность духовного руководства. Принципы и сущность духовного руководства. Какие принципы и что такое вообще духовное руководство? Следующее. Качество духовного руководителя. Это третья тема. Качество. Очень важно, чтобы мы были людьми качества. Да, духовного руководителя или лидера. Четвертое. Трудности, опасности и искушения духовного руководителя. Потому что там тоже есть трудности. И там есть опасности. И там есть, безусловно, и искушения. Именно в лидерстве духовного руководителя. Пятая тема. Сердце и характер духовного руководителя. Сердце. У вас должно быть правильное сердце. Сердце и характер духовного руководителя. Шестое. Духовное руководство на примере Иисуса Навина. Седьмое. На примере Давида. То же самое. Духовное руководство на примере Давида. Восьмое. На примере Тимофея. Девятое. На примере Павла. То есть то же самое. Духовное руководство только на примере не только Иисуса Навина, но и Давида, и Тимофея, и Павла. Десятое. Помазание Духа Святого и руководитель. 11. Истинный и ложный лидер. Истинный и ложный лидер. 12. Испытание подготовки духовного лидера. Потому что там тоже есть испытание. То есть я имею в виду испытание, которым придется пройти лидеру. То есть какие, не то, что испытания или трудности, я имею в виду, какие испытания на пути лидера, чтобы действительно стал. То есть надо будет пройти какие-то испытания, как тесты. Окей, первая тема, мы начинаем сегодня именно с этой темы. Видение церкви и роль лидера. Видение церкви и роль лидера. Мы будем, конечно, брать церковь вообще, и в частности церкви слова веры, которые мы представляем сегодня. Есть необходимость, чтобы у каждой церкви было видение. Видите, без видения ты не направляешь никуда. Это то же самое, как будто человек выходит из дома и не знает, куда он идет. Следовательно, он придет и в никуда. То есть, это то же самое, как будто
а какой-то автобус выходит из автобусного стоянки или как, парка, автобусной станции, и не имеет номера, не имеет направления, просто катается по городу, может ездить несколько часов, целый день, и в конце концов просто она рухнется там на дороге, посередине дороги. А потом надо будет другую машину найти, чтобы собрать оттуда. То есть, то же самое, есть многие церкви сегодня, я вам скажу, которые просто начинают. Один человек подошел ко мне, он был в этой церкви раньше, он иностранец, и он подошел ко мне, он говорит, пастор, мне надо ваша помощь. Я говорю, в чем? Он говорит, я ушел из церкви. Я говорю, о, а куда, какую церковь ты сейчас ходишь? Он говорит, ну, я хочу начинать свою церковь. Он говорит, у меня есть друг из Аргентины, он мне уже финансирует. Серьезно? Он говорит, хорошо, я готов тебе помочь. И что надо для этого? Он говорит, надо туда, хорошо. Я готов, потому что ты нам помог в начале этой церкви, поэтому мы тоже обязаны тебе помочь сейчас. Я говорю, у меня есть дружественный совет, только к тебе. У тебя есть слово откровения, на которое ты строишь церковь или нет? Он говорит, что это такое? Но человек не готов, и он даже не знает, что он не готов. Потому что он проповедует, у него есть помазание, у него даже есть призвание. У него есть призвание, он проповедник сам. Он уже был помощником пастором где-то. Но до него еще не дошло. Что если Бог не строит дом, напрасно трудятся строители. И что если Господь не охраняет город, что? Напрасно будет свеч. Давайте откроем быстренько. 126 Псалом. 126 Псалом. Первые, вторые стихи. То есть мы не должны, церковь Иисуса Христа, это не просто вещь, которую любой человек может начать, когда он хочет. Видите, если ты начнешь церковь, когда ты хочешь, или когда тебе хочется, это получается, ты начал церковь. Это получается, это церковь, не церковь Иисуса Христа, а церковь кого? Да, твоя. Это получается церковь Тимофея или церковь, как его зовут, Николая. Или Кривайна, Сондея. Но это тогда получается не церковь Иисуса Христа. Это получается, это значит, все трудности, все неприятности, все гонения, которые будут идти на церковь, тебе придется самому все нести. У тебя тогда скоро ты очень быстро вырастешь это самое, как горбата, да? Да, очень быстро вырастешь. Потому что тяжело нести. Но когда это есть иго Иисуса Христа, что Иисус говорил о своем иго. Он говорит, что у него иго легкое, по-моему. Правда? И бремя его, иго благо у него, и бремя легко. Слава Богу. Поэтому это есть именно причина. Давайте посмотрим, пожалуйста. Псалом 126. Если Господь не заждет дома, напрасно трудятся строящие его. Если Господь не охранит города, напрасно бодрствует страж, напрасно верано стоите. Видите? Ты можешь трудиться как лошадь, но ничего не получится. Нет было слова откровения. Ты можешь даже рано вставать. И наружу, да, все люди говорят, о, как он наружу, как он трудится, как он старается. Но неплохо старается, конечно. Но даже на заводе рабочие тоже, они там трудятся, они очень много стараются. Серьезно. Если ты видишь человека, который много работает, иди на завод, там их там много. Даже некоторые из них, они рано встают, 4 часа, они уходят из дома. Но что толку в конце концов? Потому что в конце дня, некоторые, они лишаются их руки. Некоторые пальцы. Еще не сколько лет уже нету пальцы. Но когда Господь строит, аллилуйя! И я вам скажу, то же самое происходит в духовном мире.
Если человек, пастор, он строит дом, и он тоже рано встает и поздно просит, он худеет. Он пастор, он вроде бы кормит других, а он сам худеет. А потом в духовном мире можно тоже лишиться рукой или ногой даже. То есть Иисуса уже не хватает. То есть уже нету мира, нету покоя, а он говорит, что он пастор. Если ты служишь Богу, и ты теряешь, и тебе хуже и хуже, лучше вернуться к Богу и говорить, Господи, я сдаюсь. Дай мне что-то другое. Потому что это не может быть так. Если ты повинуешься Господу, ты служишь Ему, и все Бог знает, как о тебе позаботиться. Но, если ты сам делаешь свое дело, тогда тяжело будет, серьезно. Нам здесь написано, если Господь не засечет дома, напрасно трудятся строящие его. Если Господь не охранит города, напрасно бодрствует страж. Напрасно вы рано встаете, поздно просиживаете, едите хлеб печали. Тогда, как возлюбленному своему он дает сон. Я вам дам эту иллюстрацию, пример. Допустим, два человека. Она строит церковь, он тоже строит церковь. Она женщина. Вроде бы у нее, это самое, не преимущество, но наоборот, что женщины, слабые люди и так далее, что мужчины должны быть пастором. А она женщина. Но если Бог ей сказал строить церковь, даже если она не знает язык и говорит на разбитый русский или английский язык, не важно. Даже если все против нее, физически так говорит, то есть обстоятельства, все обстоятельства против нее. Но если Бог дал ей слово, а он сам просто связан, видите, многие люди начинают церковь по разным причинам. Многие люди уходят из своей церкви и говорят, там пастор неправильно делает. Я обиделся. Я недоволен, я обиделся. Поэтому я пошел, я начну свою церковь. Если я такой, она получила слово от Бога. Может быть, даже я не знал, как лучше ее проповедовать. Может быть, даже у меня есть какие-то дары духовные, которые у нее нет. Но если Библия говорит, если Бог не засажает дом, что напрасно. Может быть, даже будет видим какой-то результат на первый порядок. Но когда это все рухнется, это будет как мяч, который ты поставил уголку. Все большое, вроде бы большой мяч, но потому что ничего нет внутри, только воздух. Потухнулся. И все. То есть, это такие вещи, то, что Бог не делает, не держится долго. Но если Бог строит этот дом, Бог говорит, в 2 стихе, посмотрите там, последняя фраза. Возлюбленному своему. Он дает сон. Чтобы такие люди, которые строят свои мысли, чтобы церковь расти, они начинают бегать туда. Надо туда делать. Надо евангелизировать там. Надо есть программы. Они строят церковь на программе. Бегают туда не спят. Но человек, который Бог строит, знаешь, что она делает? Она говорит, аллилуйя. Господь, все люди, которые живут в этом городе, они тебя принадлежат. Я проповедую, приведи. И они идут. Она спит. Она не гоняется, человека. Она просто спит, успокоена. Потому что возлюбленному своему, он что? Дает сон. Это правда. Я вижу такие вещи, очень много. Кто-то был у меня сегодня, я говорю, как вы будете строить такую церковь? Мы хотим строить церковь на 50 тысяч. Большая церковь. А как вы будете строить такую большую церковь? Я говорю, я не знаю. Потому что это он строит. Видите, когда он строит, тогда все легко. Я знаю, я сейчас это говорю здесь. Я знаю очень много пасторов. Но не так плохо за них, когда я смотрю на них. Потому что все они плачут.
No, ni физически так, но внутри жалуются, что-то не то, что-то там не работает, что-то там не то, что-то там ушел из церкви, что-то там бунтует, что-то... Все жалуются, серьезно. Вы когда-нибудь разговаривали с пасторами? Не, они вам, конечно, это не говорят. Они всегда вас кушают. Но между собой мы знаем, что внутри происходит. Они говорят, а как ты справляешься с этим? А как ты справляешься? А как справляешься? Ничего, все нормально. Я даже сегодня разговаривал с одним пастором, приехал из Западной Украины. А он мне говорит, а что, у тебя тоже есть какие-то проблемы? Должны быть. Я говорю, какие? Он говорит, ну, хотя бы со стороны правительства, у тебя должны быть. Он ищет мне проблемы. Он говорит, хорошо, в церкви, ладно, что все хорошо. А со стороны правительства, они должны беспокоить о визе и так далее. А я говорю, конечно, это всегда есть. Но я даже не замечаю эту проблему. Может быть, оно есть, но не все равно. Когда время придет, чтобы продлить визу, я продлю все равно, конца. Пускай они делают, что они хотят. Пускай делают то, что они хотят, пускай шумят, но в конце концов я сделаю то, что мне надо. Потому что пока Бог говорит, стань там и работай, я и работаю. Люди будут мутить воду и так далее, но пускай мутят воду. Я на месте своем, где Бог меня поставил. Я не смущаюсь. Есть многие люди, они не хотят уезжать. За рубежом или куда-то. Когда они уезжают, они хотят пригласить кого-то, чтобы в их церкви проповедовать. Потому что они боятся, что если я уеду, заместитель пастора, наверное, украдет церковь. Они его будут любить больше, чем я. Поэтому я не пойду. Я говорю, I'm fine, наши братья. Но когда ты знаешь, что это твое место, ну, что это Бог тебя поставил на место, ты спишь? Ты даже это да. Почему? Потому что возлюбленному своему, он что? Я знаю пасторей, которые по 3-4 года они не могут уехать из своей церкви в другую страну. Потому что они говорят, как только что я уезжаю, какая-то проблема в церкви возникает. Я говорю, ты не серьезно. Значит, это ты хозяин церкви, поэтому ты должен оставаться, чтобы наводить порядок. Но если это Бог, когда ты уходишь, Господь, я вообще нету для церкви, это твоя церковь. Твои руки, я ушел. Поэтому, когда какие-то проблемы происходят, я говорю, Господи, слава Богу, что это не моя церковь. Это твоя проблема. Есть очень важно, чтобы Бог строил церковь. Аминь. Давайте, пожалуйста, откроем Евангелие от Матфея. Евангелие от Матфея 16, 13 по 19 стихи. 16 глава, 13 по 19 стихи. Пришедший же в стране Кесарии Филипповой, Иисус спрашивал учеников своих, за кого люди посчитают меня, Сына Человеческого. Они сказали, один за Иоанна Крестителя, другие за Илию, а иные за Иеремию, или за одного из пророков. Он говорит им, а вы за кого посчитаете меня? Симон же Петр, отвечая, сказал, ты Христос, Сын Бога Живого. Вы видите, в моей Библии это слово ты Христос, Сын Бога Живого написано большими буквами. Потому что очень важные слова. Теперь 17 стих. Тогда Иисус сказал ему в ответ, блажен ты, Симон, сын Иоаннин, потому что не плоть и кровь открыли тебе это, но Отец мой, сущий на небесах. Так? И я говорю тебе, ты Петр. Петр это обозначает камень. Ты Петр, на этом камне я создам церковь мою, и врата ада не одолеют ее. И дам тебе ключи Царства Небесного,
и что свяжешь на земле, то будет связано на небесах. И что разрешишь на земле, то будешь разрешено на небесах. Когда я раньше читал эти стихи, эти местописания, я думал, что Иисус имел в виду на Петре он построил свою церковь. И если на первый взгляд вы так спешка так прочтете, да, и бегло так прочтете, вы подумайте то же самое, что Иисус имел в виду на Петре он построил свою церковь. Но это не так. Если вы будете читать оригинал греческий язык, вы поймете, что эти слова Петр и на этом камне, который он говорит, слово камне отличается от слова Петрос, которое он использовал. Это разные слова. Это большие, это камни, которые последуют, это как скала, это как большие камни. А Петрос это только немножко, это самое, камни, маленький. Маленький камень, да. Вот. То есть, то, что Иисус здесь говорит, он имеет в виду и говорит о том, что Петр не плоть и кровь открыли тебя это, то есть не человек тебя открыли, если не плоть и кровь открыли тебя это, значит, тоже не сам Петр ему самому себя открыл, правда? Потому что он сам есть плоть и кровь, правда? И поэтому он говорит, что это Отец мой Небесный открыл тебя это. Поэтому если не плоть и кровь открыли ему это было бы абсурдно, чтобы он сказал, он будет строить свою церковь на плоть и кровь. Иисус не может строить свою церковь на плоть и кровь. Аминь. Поэтому видно, что это не на Петра он строит свою церковь. Поэтому что же он имеет в виду? Вот. Он строит, то, что он имеет в виду, вы помните Ефесянам или Филиппийцам говорит, что другое основание никто не приложит. Правда? Кроме приложенного. Христос Иисус. Так? Вот. То, что есть, это другое местописание подтверждает, что Иисус Христос есть камень, на которой церковь строится, скала, на которой церковь строится. Почему тогда здесь он говорит, ты Петр? Притом тут Петр. А потому что именно Петр получает откровение о том, что Иисус Христос есть Сын Бога Живого. Поэтому то, что когда Иисус говорит, на этом откровении, на этом камне я построю свою церковь, он имеет в виду на этом откровении, что ты Сын Божий, на этом камне ты Христос, на этом слово откровения, которое было дано тебе не от плоти и крови, на это слово откровения, которое было дано тебе от Бога Отца. На этом откровении, вот, что я Христос, вот на этом откровении Христа я построю церковь свою. Не на Петре. Видите, поэтому, вы знаете, что такое, вы знаете звание папы римского, его звание. Наместник кого? Да, наместник вроде бы Бога на земле, но они говорят, он наместник Петра. Они думают, что Петр, Петр на Петра не построили церковь, оттуда пошла доктрина, что здесь должна быть папа какой-то, как Петр, который должен держать церковь в свою руку. Слышите? То есть, поэтому они оттуда пошло, что папа, они должны выбирать каждый год, когда он умирает, чтобы он был Петр. Потому что без него церковь нету камня, на который должны строить церковь. Это заблуждение, дорогие мои. Это не может быть такое. То есть, не на человека, не на плоти и кровь. Поэтому, то же самое, видите, тут, конечно, речь идет о чем? Речь идет о вселенной церкви, правда? Но из вселенной церкви происходит поместные церкви. Видите, есть две понятия церкви. Первая церковь, это общинная церковь, всемирная церковь. Допустим, в этом городе есть свыше 70 церквей. Такие, как наши. Не традиционные, а евангельские церкви. Вот. Почему 70 церквей? Вроде бы это абсурд. Нет. Мы имеем в виду, что есть 70 поместных церквей. Но церковь-то одна. Вот. Каким же образом первая церковь была создана? Первая церковь была создана вот тут. Когда Иисус говорит о том,
что он построил свою церковь на чего? На слово откровения. Теперь послушайте, пожалуйста. То есть, если церковь была построена на слово откровения, если главная церковь Иисуса Христа была построена на чем? На слово откровения, то последующие поместные церкви, на чем они должны были построены? На откровение, которое идет от Бога Отца. Он источник. То есть он говорит, не кровь и плоть открывает тебя это, но Отец мой небесный, правда? Вот. Это должно идти откровение, слово откровение сердца Отца. То есть это Бог имеет это бремя о какой-то церкви, поместной церкви, и передает это бремя какому-то конкретному человеку. Человек, когда он получает это бремя, тогда он может на основании слова, которое он получил от Бога. То есть когда бремя из сердца Бога переходит на сердце человека, Бог говорит ему. Это есть видение. Вот. Слово, которое шло от Бога, это откровение, которое ты получил от Бога, это то, что и становится твоим видением, на которое ты строишь эту церковь. Аминь. То есть, не бывает церкви, даже не бывает никакое служение, не только церковь. Евангелист или пастор, или пророк, или учитель, или кто еще там, или апостол, не может быть просто так. Без того, что он назначен с неба, прежде всего. Должна быть откровение на то. Аминь. То есть откровение, слово откровение очень важно. И не только на слово откровение заседается церковь. Здесь? Аминь. Теперь, есть некоторые случаи, когда Бог дает кому-то, допустим, если ты в одной церкви, да, Бог будет дать вашей церкви откровение о том, чтобы создать какую-то церковь в другое место и так далее. И тебя могут послать туда. Но для того, чтобы туда трудиться подать как церковь, у тебя тоже должно быть подтверждение это в своем сердце. Потому что это откровение должно прийти к тебе. Потому что ты там будешь поместный церковь, пастор. Не я здесь поместный пастор. Ты будешь там поместный пастор. И ты будешь нести бремя. А это бремя самому нести не надо. Потому что оно тяжелое. Аминь. Давайте откроем, пожалуйста, Притчи. 29 глава, 18 стих. 29 глава, 18 стих. Без откровения свыше народ не обуздан, а соблюдающий закон блажен. Есть закон, по которому церковь Иисуса Христа или любое служение Иисуса строится. Есть закон, по которому Божье дела строится. Бог должен начать это. Простым образом. То есть, поэтому говорится, без откровения свыше. Откуда идет откровение? Скажите мне, пожалуйста. Свыше. Это значит от Бога. Если вы хотите делать что-то для Бога, получите это задание от Него. Конечно, хорошо иметь ревность. Есть некоторые, которые просто имеют ревность по Богу. Я хочу служить Богу, я хочу служить Богу. Хорошо, молодец. Я помню, я рассказал этому брату, который подошел ко мне. Я ему рассказал, он говорит, что я не люблю Бога, я говорю, хорошо. Послушай, ты знаешь историю о смерти Авесолома? Ты знаешь историю? Он говорит, я знаю историю. Я говорю, ты помнишь, когда там были два раба? Ахмалах или как его зовут? Есть два раба, которые вестники. Они должны нести весть царю о том, что уже убили Авесолома. То есть один из них, он профессиональный вестник. Бегун. Потому что тогда не было самолета, даже машины не было. То есть, чтобы нести весть, как бы письмо, они должны, да. Поэтому тогда не было Олимпиады. Олимпиады, которые так были, да, чтобы только выбрать эти бегуны вестников. Поэтому человек, который больше всех бегает, он становится вестником. Вот. А этот вестник, он самый лучший бегун. Он самый лучший вестник. И его знали как человек, который всегда доносит, быстрее всех доносит хорошие новости. Но Иов,
Iaf, да. Iaf, который, ну, возглавлял армию, да? Он знал, что это не время ему бежать, чтобы эту новость сообщить царю. Потому что врага, кого они убили на этот раз, это сын Давида, это сын царя. Ему не будет приятно от этого. Поэтому он говорит, что тебе знали, что ты всегда приносит хорошее известие. Поэтому сегодня отдохни, ты не будешь бежать сегодня. Пускай другой человек побежит. А он говорит, что нет, я побегу. Он говорит, нет, ты не будешь бежать, нет, я побегу. Ты не работаешь сегодня, нет, я позволь мне. А он говорит, я уже послал другого человека. Он говорит, я догоню его. Хорошо. Тогда, пожалуйста, если ты уже так, тогда сам иди, беги. И он, как он начал бежать, я вам скажу, насколько он специалист высокого класса. Что тот человек, который уже его другого этого раба, да, его уже послали уже за прошедшего дня. Но этот парень бежал настолько сильно, что он догонял это на дороге. Серьезно? Он его догонял на дороге. И даже быстрее его пришел к царю. А царь, когда он увидел его, он сказал, о, это он? Слава Богу, тогда все в порядке. А когда он прибежал, царь говорит, ну что, какая весть там? Что там случилось? А оказывается, он даже не знал, что случилось там. У него не было возможности слышать. Он даже не знал, что случилось. Он говорит, я видел очень много людей и много шумов было там. И я думал, что это шум победы. Он говорит, ну что случилось? Мой сын здоров? Он говорит, я не знаю. Он говорит, ты не знаешь? А зачем ты побежал? И он говорит, иди отсюда. Он хотел получить награду от царя. А тут получается, что царь наоборот его отверг. Царь его изгнал. И когда другой раб пришел и говорит, что сын твой убили. Сына твоего убили. Я знал, как Давид хотел даже себя убить. Он говорит, лучше, чтобы я умер. Представляете, что он делал с этим вестником первым? Он говорит, это ты мне дал живую надежду. Может быть, он даже его убил. Но не написано там. Если он его оставит живой, ему повезло. Видите, вы не должны быть таким. Ревность – это хорошая вещь. Нужно иметь ревность для Бога. Но жди послания от Бога. Жди какое-то слово от Бога. То есть у этого человека, у него было все способности. Но он не получил слово откровения. Не было слова свыше. Ты тоже, если ты делаешь что-то для Бога, прими слово свыше. Я не вижу, это не относится к церковной среде. И вы, конечно, знаете, что эта церковь построена на слово откровения от Бога, правда? Поэтому вы можете трудиться, как вы хотите здесь. Потому что Бог строит свою церковь, и я дойду до этого, надеюсь. Как сегодня, какое слово откровения мы имеем, как церковь. Но я просто хочу, чтобы вы знали, как лидеры. Не просто для сегодняшнего дня. Но вам надо это знать, потому что Бог со времени отделит некоторые из вас на служение. Чтобы вы могли знать, что вам не надо спешить туда-сюда. Вам надо конкретно получить слово от Бога. Потому что откровение очень важно. Видите, там написано, без откровения свыше народ не обуздан. Что такое не обуздан? То есть народ вали такой всегда будет. Народ не будет активным, горячим. Поэтому я не люблю спящую церковь. Когда я прихожу в некоторые церкви, где они... Господи, помилуй. Мне это не нравится. Потому что сразу видно, что, может быть, эта церковь имеет откровение. Но, может быть, оно только у пастора. Это откровение должно быть высвобождено народу. Народ должен знать, что они не просто так ходят в церковь, чтобы только получить исцеление или только чтобы говорить, я спасен, аминь. Я иду на небо, слава Богу. То есть, без откровения свыше народ не обуздан. Что такое не обуздан? То есть, народ не имеет стремления, он не имеет цель. Народ просто, он не стремится к чему. Он просто на месте стоит.
Но когда откровение есть свыше, когда пастор имеет ведение от Бога, аллилуйя, он это ведение горит в его сердце. И он идет, он говорит и сообщает своей церкви, своей пастве о том откровении, которое Бог должен спасти Украину. Мы должны спасти этот город, мы должны спасти Европу, мы должны идти в Азию, аллилуйя, мы должны идти в Россию, мы должны идти в арабские страны. Наш пастор получит слово. Мы имеем откровение с неба, аллилуйя. Мы трудимся, потому что мы не будем стоять на месте. Бог имеет предназначение для нас. Мы идем, как Божье войска. Иисус идет пред нами. Мы соберем жатвы последнего дня. Аллилуйя. Церковь полное направление. Церковь полное вместе. Полное откровение, полное огня. Она обуздан. Библия говорит, народ не обуздан, но тут народ обуздан. Народ живый. Полный энтузиазма. Полный силы. Полный стремления вперед. Аллилуйя. О, аллилуйя. Но когда нет откровения, они просто ходят в церковь, а потом им становится скучно. Скучно. Они просто сидят. Аллилуйя. Аллилуйя. А потом уходят домой. Аллилуйя, аллилуйя. Ой, исцелился Хамес, слава Богу, сестра Маша. Ты исцелилась, слава Богу. Брат Маша, исцелился, аллилуйя, слава Богу. И сидят на месте. Народ не обуздан. Народ не обуздан. Народ не обуздан. Но ты должен быть обузданным. Ты должен идти с ведением Божьим. Это должен гореть у тебя в костях. Огонь должен гореть у тебя в костях, аллилуйя. Ты должен быть полный стремления. Ты знаешь, ты идешь куда-то, ты имеешь сил, ты идешь туда, ты не смотришь на сегодня, ты смотришь на завтра, ты имеешь ведение, ты имеешь стремление, вот туда, я стремлюсь туда. Мы знаем, куда мы идем, как церковь, аллилуйя. Это здесь написано, что народ не обуздан. Притчи. Но то, что написано в Осее, еще хуже. Осея, вы знаете, что такое? Хорошо, откройте. Осея 4:6, быстренько. Это до Амоса, перед Амосом. Истреблен будет народ мой за недостаток ведения. Вы здесь? Нам нельзя отвергнуть ведение. Если вы не знаете ведение этой церкви, поднимите свою руку. Если вы не знаете ведение нашей церкви, поднимите свою руку. Кто не знает ведение нашей церкви? Хорошо, стань, девушка. Вы не знаете ведение нашей церкви, да? Вы здесь первый раз. Вас нельзя обвинять. Тогда сидите. Слава Богу. Кто еще не знает ведение нашей церкви? То есть, если человек не знает ведение этой церкви, и он ходит, либо он ходит просто потому что ему хорошо, либо он просто ходит, чтобы ему было приятно, или чтобы просто общаться с людьми. То есть, у него нет вещей стремленность. У нас есть ведение. Библия говорит, что без ведения или откровения с Богом от вещей сначала народ не обуздан. Но это там не заканчивается, дорогие. Сначала человек не обуздан, да? А потом Библия говорит, народ мой что? Истреблен, погибает, уничтожается. А потом люди начинают уходить в мир один за другим. Да? Истреблен и умирает, это означает духовно. Без откровения. Дорогие мои, если ты лидер домашней группы сегодня, у тебя должно быть конкретное и четкое откровение о своем служении. Если ты региональный лидер, проси у Бога, чтобы он дал тебе откровение о том, как вести твоего района. Если ты лидер служения, спроси у Бога, чтобы он дал тебе планы, стремления, куда стремиться. Потому что без этого твои люди будут ходить на служение, будут ходить первое время. Все хорошо. А потом, вы знаете, потом кто-то не пришел сегодня, кто-то не пришел завтра. А потом все становится холодным. А потом, наконец-то, все разбегутся. Ты останешься одним. Может быть, еще пару человек, которые верные такие. Но они не ходят ради тебя. Они ходят, потому что они любят Бога. Дорогие мои, у нас должно быть ведение. Амин. И я вам скажу, не просто хорошо иметь ведение, чтобы народ был обуздан. Но не просто хорошо иметь ведение, чтобы ты мог знать, куда ты идешь.
Но больше этого, вы слушаете? Человек, который, видите, Бог говорит, что он всегда ищет, Бог всегда работает с человеком. Бог многого очень делает в этом мире. Но он не может это делать без человека, правда? То есть Бог всегда ищет человека, с кем работать. Вот, Библия говорит, что я ищу человека, который мог бы стоять перед ломой, между мною, проломе между мною и ними. Бог всегда ищет человека. Поэтому в церкви или в обществе не может быть такое коллективное начинание церкви. Бог дает видение одному человеку. Это один человек ведет, как пастор, допустим. Вот Бог дает тебе это видение. Это хорошо, что у тебя есть видение. Но если у тебя есть видение, это еще не все. Ты должен провозглашать твое видение. Людям, которые ты руководишь, которые ты ведешь. Это очень важно тоже. Я знаю один пастор, допустим, подошел ко мне 2 недели назад. У нас было пасторское собрание в моем офисе. Он попросил остаться поговорить. И он говорит, люди переходят из моей церкви в твою церковь. Он говорит, месье, харизматические церкви. У него церковь, тоже большая, 1200 человек. И, большая церковь, старшая, чем наша церковь. И говорит, это возмутительно. Люди переходят из моей церкви к тебе. Он говорит, помоги мне в этом, удержать их. Давай подумаем, что нам делать. Он говорит, эти люди приходят ко мне. Я говорю, что они говорят? Он говорит, они говорят, что там есть такое, там есть служба милосердия, там есть группа наставников, там есть группа исцеления, там есть другое. А тут у нас только группа поставления и группа порядка. И пастор говорит, хорошо, что у вас есть это все есть. Но начните здесь. Этого нет у нас. Хорошо, начните. Он это говорит. Он говорит, потому что у нас, он говорит, другие пришли, они говорят, а в ту церковь они хотят посылать людей в Китай, и в арабский мир, и у меня тоже это желание, поэтому я туда иду. Видите, а пастор он мне начал говорить, Сонди, послушай. Он говорит, пастор Сонди, послушай. Ты знаешь, моя жена была у тебя в церкви. Недавно, в четверг. Он говорит, во время этого служения было пророчество тебе. В твоей церкви от пастора из Ганы. Что? Ты знаешь, что? То же самое пророчество. Когда он проповедовал, не он, один с Америки приезжал, из Европы приезжал, они считали то же самое пророчество и мне. То же самое пророчество. 4 человека уже мне дал. Он говорит, моя жена говорила, что это один. То есть мы тоже должны поехать в Китай, мы тоже должны поехать в арабский мир. Но мы просто это не афишируем. Он уже хорошим таким. Скромненький таким. Мы просто это не афишируем. Мы просто думаем, что со временем это не... А церковь старше наша. Видите, они иметь видение, это не все. Когда ты имеешь видение, ты должен быть смелым, чтобы провозглашать это видение. Ты должен сказать людям, куда они идут. Ты должен обуздать людей. Ты должен сказать им, что они не просто здесь до пришествия Иисуса Христа, что есть что-то, которое ждет им. Я ему не говорил, конечно, потому что, пастор, я думал, что они уже все знают. Короче, его ошибка, несмотря на то, что, может быть, у нас есть одно и то же самое стремление и видение, но он не говорил об этом всей церкви. Он говорит, я не считаю, что нужно говорить об этом всей церкви. Может быть, лидерам, можно говорить лидерам, но не всей церкви. Но мы имеем то же самое церковь. Ну, давайте посмотрим, пожалуйста, от Луки 4:18. От Луки 4:18. Когда у тебя есть видение, да, есть время, когда это видение должно быть у тебя только, закрыто в твоем сердце. Но когда ты уже ведешь людей, когда ты уже руководишь людей, допустим, видение, когда Бог мне говорил, видение, которое Он мне дал, я никому не говорил. Пока это не начало сбиваться, я не спешил об этом. Провозглашать, потому что ты ничего не имеешь, а ты уже шумишь.
Что тогда будет, если что-то будет? Но теперь, когда я уже веду людей, я уже руковожу людей, они должны знать, куда мы идем. Допустим, Иисус имел это видение, он знал, что он должен спасти человечество. Но он не объявлял об этом до 30 лет, когда до начала служения. Но как только что он начал свое служение, он провозгласил об этом. Он не скрывал уже Боже. И давайте посмотрим это 4:18, вы все знаете, что там. Дух Господень на мне, ибо он помазал меня благовествовать нищим и послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение, слепым прозрение, опустить измученных на свободу, проповедовать лето Господне благоприятное. Видите здесь, что он делает? Провозглашает его призвание. Чему он призван? Его цели и задачи. Но вы помните, что это он делал в определенное время, когда он начал это служение. Давайте откроем, пожалуйста, еще Евангелие от Иоанна. 6 глава, 38 стиха по 40 стих. 38 стиха по 40 стих. Иисус не прекращал. Серьезно, брат. Он не прекратил говорить об этом. Он продолжал. В середине служения, в конце служения, он равным способом продолжал провозглашать о его призвании и видении. 38 по 40. Ибо я сошел с небес не для того, чтобы творить волю мою, но волю пославшего меня Отца. Воля же пославшего меня Отца есть та, чтобы из того, что он мне дал, ничего не погубить. Но все, что воскресит в последний день. Чтобы всякий, видящий сына и верующий в него, имел жизнь вечную. И я воскрешу его в последний день. То есть у него есть миссия. Вы знаете? У него есть миссия, и он постоянно провозглашает эту миссию. Апостол Павел говорит, я не стыжусь Евангелия, ибо это есть сила Божья к спасению всякому верующему. Сначала иудеи, а потом еленам. Он знал, к чему он призван. Он говорит, горе мне, если я не буду проповедовать Евангелие. То есть он провозглашает его предназначение. Аллилуйя. Говорил это духовному миру, чтобы духовный мир охватился за это, чтобы Бог услышал это, чтобы ангелы поддерживали ему в этом. Аллилуйя. Аллилуйя. Даже в конце служения Иисуса Христа, он не прекратил это дело. Даже когда он уже все, уже 3 года уже закончился, он продолжал говорить каждый шагу, что Бог открывал ему, что должно быть следующего его служения, он всегда говорил. Даже когда он, хотел идти в Иерусалим, вы знаете об этом, его не хотели допускать в Иерусалим. Но он говорил всем, что Иерусалим, я должен идти сюда, потому что это мое призвание, я должен исполнить его. От Матфея 20 главу, давайте быстренько откроем. 17 по 19 стихи. 17 стиха. И восходя в Иерусалим, Иисус дорогою отозвал 12 учеников одних и сказал им, вот мы восходим в Иерусалим, и Сын Человеческий предан будет первосвященникам и книжникам, и осудят его на смерть, и предадут его язычникам на поругание и биение и распятие, и в 3-й день воскрикнет. Он продолжал провозглашать его видение. Поэтому мы продолжаем говорить в этой церкви, что мы призваны делать, к чему мы призваны делать. Аминь. Видите, когда я вам скажу что-то быстренько, когда человек провозглашает его, чему вы созданы, чему вы призваны, видите, это глупо будет, конечно, начинать это провозглашать с самого первого дня, когда ты получил это. Лучше ждать, чтобы это зазреть. Сначала в себе, а потом, чтобы ты начал делать что-то. Видите, вы помните историю, конечно, Мария от Луки 2:19. Она приняла это слово, пророчество, что она должна родить Спасителя. Но Библия говорит, что она укрыла это в своем сердце и размышляет о нем. Получила это откровение, но она не начала, я беременна, ее bewegna из дома. Но когда полнота времени пришла,
Ana vospela, ya blagadaru boga što ja najšťastnivejšia ženšin i svijet, ženšin, dev ili ženšin. So je vedočný znak a než na vremia. So je ni paradajte v krajnosť. Ja neašu, što bi ljudi nažali begli, da? Nažali svetita po seriku i naš bega. Ti znaj, ja apostol. Ti znaj, ja prorok. Ne, naš ništa da delat, nažela дорогой. Почему это важно? Потому что когда ты провозглашаешь, будут реакции. Или будет реакция. Скажите, будет реакция. И все реакция, которая будет после твоего приглашения, не всегда будет того, что ты ожидал. Серьезно? Не всегда будет то реакция, которую ты ожидал. Допустим, давайте посмотрим это от Луки быстренько. Еще раз откроем. 4 глава. Когда Иисус говорил об этом, да? Что его не побили? Что его не побили камнями? 28 стиха по 30. 28 по 30. Услышавшие это, все в синагоге исполнились ярости. Слышали? Все в синагоге исполнили ярости. И ставшие выгнали его вон из города. И повели на вершину горы, на которой город их был построен, чтобы свергнуть его. Видите? 30. Но он последний них удалился. Видите, когда вы провозглашаете ваше предназначение, поймите, что есть люди, у кого нету цели, нету видения никакого. Они просто существуют. Когда они слышат, что ты так говоришь, они говорят, это маленький парень, он возгодился. Надо его... Это парень маленький такой, он уже думает такой большой. Нет, это неправильно. Надо его закончить. Это гордость называется. То есть реакции разные, которые будут. Когда ты говоришь, что нет, я знаю, даже твои души и друзья, вы помните этого Иосифа, да? Даже его родные, это самое. Что они делали? Они чуть его не убили. То есть, когда ты провозглашаешь, но он совершил ошибку, конечно. Только что получил видение и сразу рассказывает. Это опасно, дорогие. Даже Иисус, он рассказывал вовремя. Все-таки была такая реакция. И в твоей жизни тоже будет реакция такая. Я помню в прошлом году, когда мы начали только что свою церковь, молодая церковь, мне надо помощь была. Я послал некоторые из нас людей в библейскую школу. И там, есть некоторые фразы такие, которые мы слышали, которые не поддерживали нас, наоборот. Что, это маленький человек, он ничего не знает, ничего не получится. Он даже не закончил библейскую школу. Видите, люди не поймут. Будут разные реакции. Но, видите, Иисуса даже схватили. Они хотели его свергнуть с горы. Но если это слово откровение пришло от Бога, если Бог проговорил вам, поймите одно. То, что как Иисус прошел мимо них, они даже его не заметили. Бог, сверхъестественно, будет освобождать вас от их рук. Сверхъестественно, Бог ставит их в стыду, чтобы консеквенцом им была стыдна. То же самое случилось с Иосифом. 30 стих. Но Иисус, прошедший посреди них, удалился, они даже не знали. Он один, а их много, но он прошел. Есть вторая реакция, которая бывает. Это уже может быть даже, особенно когда ты пастор, так? Реакция другая, которая будет, это которая будет даже среди своих учеников, среди своих последователей, своих друзей, как бы. Они могут реагировать тоже по-другому. И, может быть, даже не наилучшим образом. Вы знаете, когда пастор говорит о своем видении, так, это то, что тот пастор, да, о котором я говорил, это то, о чем он боялся. Он думал, что если он начнет это говорить в церкви, что люди там между собой начнут спорить и так далее, кто займет место. Давайте, это тоже было служение Иисуса Христа. Давайте посмотрим Евангелие от Луки. 20, там, где мы читали. 20 по 27.
Когда приступал к нему мать сыновей Зеведееви, сыновьями своими клаясь, и чего-то прося у него, и сказал ей, чего ты просишь? Она говорит ему, скажи, чтобы эти два сына мои сели у тебя, один на правую сторону, и на другую, а другой на левую сторону сада твою. Скажите, когда они это говорили? Когда? После чего? Они как раз это делали после того, как Иисус только что объявлял им, что его убьют, что он воскресит на третий день, и он воссидит от деструя. Вы видите, они даже не пожалели его. Они даже не сказали, о, Господи, ты меня убьют? Нет, невозможно, мы умрем с тобой. Они не хотели умереть. Они сказали, о, слава Богу. Конечно, неудобно было идти. Они сказали, мама, иди вверх, у него. Чтобы мы заняли его место. Они хотели быть главными. Видите, когда это опасность тоже есть, то есть, как только что Иисус провозгласил им, что он умрет, они сказали, о, слава Богу. Мы займем его место. Я помню такую ситуацию у нас дома. Конечно, это, конечно, все далеко ушли. Но остальные 10, они тоже думали то же самое. Я вам обещаю. Некоторые из них тоже думали то же самое. Конечно, они наверное, не были матери там. Поэтому никто не мог. За них говорит. Но у них что-то было там тоже скрыто. Поэтому это опасно тоже есть. Когда ты говоришь, что как лидер домашней группы или как пастор, что Бог мне не скажет, говорит, что я буду много путешествовать, или я еду куда-то, или я поеду в другую страну, или как я, допустим, африканец, что я не буду здесь вечно, я поеду обратно домой. Давай я приближусь к нему больше. Ты приближайся к нему больше. С той стороны, ты с той стороны, ты с той. Окружайте его, чтобы по-любому мы попадем туда. Это то, что было... Это то, что было служение Иисуса Христа. То есть, если ты будешь бояться такие вещи, ты не сможешь исполнить свое призвание. Ты не сможешь исполнить свое призвание. Это будет. Но единственное, как ты можешь, это было в служении Иисуса. И когда Иисус заметил это, что люди ищут своего, значит, он делал, он не выгнал их, он учил их. Учил. Единственный способ исправлять такие вещи, эксцессов, которые бывают, это учить своих людей, чтобы они не были амбициозными. Вы слышали? Чтобы они не были карьеристами. Но чтобы они любили Бога прежде. Чтобы они знали, что воскрешение идет не от Запада или от Востока. Но что это идет от Бога. Вы здесь? Допустим, у нас дома однажды церковь 50 тысяч членов. И у них была воскресная школа. У нас тоже была когда-то воскресная школа. И время вопросов и ответов. Один человек там стоял. Какой у тебя вопрос, брат? И брат подошел к микрофону и говорит, пастор, не то, что у меня есть вопрос, у меня, конечно, нет вопроса, я все понимаю, но я хочу, чтобы другие тоже понимали кое-что. Он говорит, а что? Он говорит, потому что Бог уже мне открыл, дай мне откровение. Он говорит, какое? Дай мне откровение, что когда ты умрешь, что я буду пастором. Серьезно, такое было. Прямо в сын. Он говорит, почему я это говорю сейчас? Потому что я вижу, что все лидеры здесь. Да. Я вижу, что все здесь сейчас, чтобы не получилось недоразумение. Поэтому я хочу, чтобы... Да, он говорит, я знаю, что ты тоже слышишь от Бога. И, наверное, ты уже тоже слышал. Поэтому, чтобы не получилось, что когда ты уйдешь в вечность с Богом, чтобы люди не спорили, чтобы не получилось спор. Это серьезная штука. Но давайте посмотрим 24 стих. Услышавши это, прочие 10 учеников вознегодовали на двух братьев. Видите, это такие вещи возжигают недовольство и распри среди братьев.
Amen. Это воз сжигает, такие недовольства. Но что тебе делать, если такое происходит? Надо исправлять это все. То есть надо учить людей. И что Иисус делал, Он учил этих людей. Иисус, что Он начал делать, давайте посмотрим, что Иисус делал. 25 стиха. Но между вами Иисус же, подозвав их, сказал: вы знаете, что князья народов господствуют над ними, вельможи владычествуют, властвуют ими. Но между вами да не будет так. А кто хочет между вами быть большим, да будет слугою. А кто хочет между вами быть первым, да будет рабом. Видите, Иисус тут же видел эту ситуацию, и что Он делал? Он корректировал это, исправлял это именно учением. Видите? Он учил этих людей, Он поставил их нормально. Даже если Бог уже тебе открыл, пускай это будет. Аллилуйя. Давайте ближе поехали. Слава Богу. То есть у каждой церкви должно быть откровение. И когда у вас откровение появляется, объявите об этом. То есть не бойтесь провозглашать это. Если вы не будете провозглашать это, то люди не будут знать. Народ не будет обуздан. Они не будут знать, куда они идут. И что они просто будут, Библия говорит, что не обуздан сначала, а потом истребляются. Мы не должны позволить такое, чтобы случилось с нами. Аллилуйя. Исход 18, 14 стиха по 24, 4 стихи. Там мы видим история Моисея, да? Когда его тесть пришел к нему и сказал ему, чтобы он выбрал помощников себе. Потому что вы знаете, как Моисей был. У него была церковь 1 миллион человек, скажем так. А он, вы знаете, как он принимал их на консультацию. Он принимал их на консультацию с утра до вечера. У него был большой стол такой. Он сидит как царь, а потом, если у кого-то что-то там, он решал. Все, это он один. Когда сын одного хозяина ударил сына, меньшего сына соседа, они идут прямо к Моисею. И Моисей сидит и разрешает это. Когда кто-то украл корову другого, они идут к Моисею. И Моисей сидит: это твоя корова украли. Нет, это неправильно делать. Дай ему другую корову. Амин. Ударить твоего ребенка. Это тоже неправильно. Хорошо. Учи твоего ребенка. А потом завтра тоже приходит с такой же проблемой. А потом послезавтра тоже. Видите, миллион человек все идут на очереди. Сколько, даже если он будет сидеть там с учителем, он не сможет обслуживать всех. Видите как? А он был таким. То же самое, как некоторые пасторы. То есть они только хотят делать все. Я здесь, Господь, я здесь человек, который несет ведение. Поэтому я должен. Мудрый лидер должен делегировать. Почему я это вам говорю? Потому что тема такая. Ведение церкви и лидер. Поэтому вы как лидеры научитесь. Хороший лидер – это лидер, который умеет делегировать. Что такое делегировать? То есть отдавать полномочия другим. Аминь. Дорогие мои, если вы хотите быть успешными лидерами, научитесь давать полномочия. Все люди, которые ходят к вам в домашней группе, должны иметь служение. В церкви и в домашней группе. Все должны иметь служение. Скажите, все у меня должны иметь служение. Вы должны уметь и развивать способность делегировать, доверять других людей. Да, они будут совершать ошибки. Ты говоришь, что я боюсь, что они будут совершать ошибки. Ну что? Конечно, они будут совершать ошибки. Они не Бог. Ты тоже не Бог. Но Бог доверял тебе. Видите? Я такой несовершенный человек. Представляете, я сам такой маленький. Даже сравнение с Богом, ты ничего не знаешь. Ты знаешь? Сравнение с Богом, я ничего не знаю. И Бог, самое дорогое, что у него есть, проповедь Евангелия Иисуса Христа, самое дорогое задача, самое драгоценное, самое важное полномочия на свете. Бог взял и говорит: Sunday, иди проповедуй мое слово. А если я не буду правильно трактовать, он говорит: иди, я доверяю тебе. Теперь послушай, если Бог может доверяться тебе, тем более ты другому человеку.
Rasta между тобою и другим человеком не так велика, как разница между тобой и Богом. И если он доверяет тебе таким огромным разницей, то ты можешь доверять другому, ты только шушу знаешь больше него. Только шушу ты знаешь больше него. Амин. Мудрый лидер делегирует. Скажите, мудрый лидер делегирует. Дает полномочия. Это правда. Тест Моисея пришел к нему и говорит, что ты должен так делать. Разбивай их на 1000 начальники, 500 начальники, сотни начальники, 50 начальниками. И 10 начальниками. Оттуда у нас пошло то, что мы называем домашняя группа. Видите, допустим, я не могу все видеть, то, что происходит в церкви. У нас 1500 человек в церкви. Я не могу все знать. Я не в силе. Но поэтому у нас есть домашние группы, региональные группы, чтобы каждая домашняя группа мог знать всех, которые ходят к нему. А если он знает, то я уже знаю его. Вы видите? Вы здесь? Не бойся, что там возьмут эту домашнюю группу и уйдут, и начнут свою церковь. Если он это сделает, Бог разберется с ним. Потому что это не моя церковь, это его церковь. Я не боюсь об этом. Но я должен делать свое задание. Делегирование, вы можете считать это, когда вы придете домой. Это исход 18-14 стиха по 24 стиха. Аллилуйя. Но, давайте, быстренько, только некоторые стихи там посмотрим. Не, потому что так важно. Только чуть-чуть быстренько так. 18. Давайте посмотрим 22 стих. 22 стих. Пусть они судят народ во всякое время и о всяком важном деле доносят тебе. Только важное дело доносят тебе. А все малые дела судят сами. И будет тебе легче, и они понесут с собой бремя. Подчеркните это слово бремя. Они понесут с собой бремя. Они понесут с собой бремя. Допустим, сегодня пришел ко мне лидер прославления, Славик, и говорит, пастор, я не могу прийти на служение сегодня. Я говорю, почему? Он говорит, я уже такой усталый. Я говорю, кто придет из лидера? Он говорит, все они устали, все выбиты в группе прославления. Я говорю, почему? Потому что они 4 дня подряд служили. Я говорю, видите, это показывает вашу немудрость. Я прямо так ему сказал. Вы 3 лидера. И вы все изнурили себя за 4 или 3 дня. И вы потом говорите, Господи, мы устали. Поэтому Бог вам дал Библию, чтобы быть мудрым, чтобы научиться. Вы же видите, если концерт, вы даже не читаете Библию. Вы же видите, как я это делаю. Я же не получал все, я же не принимал все подряд в офис. Поэтому у вас должна быть какая-то система, как вы будете. Потому что такие ситуации сейчас будут, потому что мы выходим на ответственность города. Наше призвание выходит на международное. Вы должны либо развивать себе, либо рассчитать себе так, чтобы вообще не чувствовали, что вы устали, или вы даже трудитесь. Поставить, уметь поставить, подготовить людей, которые способны, и чтобы поставить их на служение, делегировать, воспитать способных людей. И это тоже должно быть у вас в вашем служении, в вашей домашней группе и так далее. Вы должны быть такие. Вы здесь? Я прошу вас во имя Иисуса. Вы не должны нести бремя все. Вы не должны нести все бремя. Вы должны делегировать власть, чтобы другие могли нести бремя с вами. Кто-то читал одну книгу, где написано, что жены проповедники часто имеют проблемы со своими женами. Потому что им некогда уделять им время. То есть им некогда, они ездят и так далее. А он подошел ко мне, он говорит, пастор, я не знал, я читал такую в книге, а ты имеешь время со своей женой вообще? Он беспокоится обо мне, очень хорошо. Да, потому что очень многие помазанные люди даже не имеют такой возможности. Они это не делают. Я говорю, да, мы решили этот вопрос. И однажды я спросил у моей жены, с тобой проводить 1 день в неделю, целый день. Я буду мейл-пол, если надо. Ты мне скажешь все то, что надо. Или тебя устраивает так, чтобы каждый день, чтобы она работает с утра до вечера. Я тоже работаю с утра до вечера. Чтобы вечером с 6
когда нету служения, чтобы я приходил всегда, чтобы все вечер были вместе. Она говорит, не, один день не надо так, по вечерам. Слава Богу. То есть, ты должен, если ты будешь так занят, что никогда не с семьей общаться, никогда с сыном погулять, никогда с дочерью поиграть, тогда у тебя, может быть, самое помазанное служение, но она недолго потянется. Поэтому, как выйти из такого положения? Делегируй, воспитывай других лидеров, чтобы делать такие другие дела, которые мелкие, которые не самые важные. Только самые важные ты должен делать. Потому что Бог, ты не призван нести все бремя. Другие должны нести бремя с тобой. Видите? Вы здесь? Другие должны нести бремя с тобой. Поэтому вы здесь, как лидеры, чтобы нести со мной это бремя. Я уезжаю в четверг, я приеду только в понедельник, я не беспокоюсь. Почему? Потому что я знаю, что есть люди здесь, которые будут делать то же самое, как то, что я могу делать. Вы должны быть такие тоже. Учите людей, если у вас есть служение, если вы ответственны, чтобы давать людям служение, будет слишком много людей в церкви. Вам надо привлечь других людей к себе, чтобы вам помогать давать служение людям в церкви. Вам надо развиваться и учить других людей. Не бойтесь это делать, доверяйтесь людей. Аллилуйя. Вы можете это открыть, но в Деяния апостолов, 6 глава, с 1 по 6 стихи, мы видим там, когда апостолы говорили, что мы не будем заниматься добычей распространения пищи. Почему? Потому что мы хотим уделять себе изучение слова и молитвы. Вы, как лидеры церкви, и как лидеры этой церкви, я прошу вас, слушайте сюда. Вы должны все делать, чтобы освободить вашего пастора от раздачи пищи. То есть, или от такие административные работы. Вы должны все приложить усилия. Я тоже хочу, но пока что церковь не функционирует, как я бы хотел видеть. Не работает. Поэтому мне приходится это влекать сюда. Но то, что нужно, я вообще-то как пастор, как первый пастор церкви, должен, и даже современные и другие пасторы церкви, должны уделять себе только молитву, получать откровение от Бога и слову. Вы знаете? А остальные мелкие вопросы, это вы должны помочь пастору нести бремя. И поэтому они выбрали этих людей, которые исполнены Духом Святым. Вы должны быть исполнены Духом Святым, но это не значит, что вы тоже должны нести все бремя. Найдите людей способных и дайте им шанс это бремя тоже. Вы здесь? Вы не должны служить Богу, чтобы быть слишком много, то есть слишком удавлены, угнетены под грузом. Вы должны так разработать системы, чтобы люди могли служить Богу, но и не унывать. Бог не заинтересован в том, чтобы вы унывали. Чтобы вы были перегружены грузом. Я уже служил Богу, я уже устал. Давайте мы не будем такими руководителями. Давайте мы будем строить нашу церковь, потому как слово говорит. Аминь. Еще я быстренько скажу больше о пасторе. Пастор имеет разные призвания. Пасторы имеют разные призвания. Первое призвание, которое может быть у пастора, или у евангелиста, или у апостола, или у пророка, не важно. Но мы говорим о пасторе, потому что речь идет о церкви, правда? То есть пастор может иметь разные три вида призвания. Пастор может иметь либо поместное призвание, то есть на его поместную церковь. То есть пасторы, которые призваны только быть пастором одной церкви. И они это делают, это их призвание. Если они попытаются быть пасторы 3-4 или вообще городской пастор, они будут падать. Они потерпят поражение, потому что Бог ради не призвал их. Может быть, они видят же, но Бог их не призвал на это. Видите? Поэтому они будут только себя изнурить всего лишь. Но есть некоторые, которые призваны на город или на страну, масштаб. На город или на страну. Национальное призвание или городское призвание. То есть он должен быть руководителем и пастором не только для своей церкви,
Но для всего города или всей страной. И есть другие пасторы, которые призваны для тела Христа. Они призваны для тела Христа. Они дар, который у них есть, который Бог вложил в них, он хочет это использовать не только в одной церкви, или в одном городе, или в одной стране. Бог хочет, чтобы это было полезно для тела Христа общее, то есть для многих других стран или народов. И такие пасторы, мы должны знать, какой наш пастор, как в церковь, как лидеры. Почему я это не говорю все церкви? Потому что, они не лидеры, это вы лидеры. Вы должны знать эти истины. Какое призвание у нашего пастора, допустим? И наш пастор сейчас, я буду говорить, как оно есть, потому что вы должны знать это, и чтобы вы могли освободить. И то есть призвание, которое у нашего пастора есть, это, вам сказали в воскресенье, это не просто для одной этой церкви. Он пастор этой церкви, он будет здесь, как можно больше, он будет стараться, но иногда Бог будет его призывать на другие народы, на другие города и так далее. То есть для того, чтобы он мог исполнить это служение. Видите, пастор не должен быть слишком, если он призван на всю страну или на тело Христа, он не должен быть слишком предан своей церкви, чтобы забить о его дальшем призвании, о его широком призвании. Если он это сделает, он порвался, он исполнит его предназначение. Но если церковь знает, что его пастор, что ее пастор призван на тело Христа или на весь город, церковь должна делать все возможное, чтобы освободить пастора, выполнить его призвание. Это значит, церковь не должна начинать плакать и бунтовать, когда пастора нет. Это значит, церковь должна развиваться и делать себя достаточно сильным, что даже когда пастора нет, пастор не переживает там, где он находится. Это второе направление. Первое направление, они не должны роптать или бунтовать. Второе, в чем они должны поддерживать такого пастора, они должны быть сильными, чтобы нести бремя в его отсутствие. Нести бремя, чтобы не начинать звонить его с утра до вечера, приезжай, Третье, в чем они должны ему помочь и содействовать. Они должны его присылать. И они должны его, церковь поместная, должна послать его пастор туда, куда его, то есть финансово, послать его духовно, это значит не послать его один, то есть молиться за него, почему, пока он там, подкреплять его в молитве, послать людей с ним, которые будут, то есть это неудобно, когда пастор пришел, чтобы проповедовать, и несет шамадан, и он уже устал, а вечером он должен проповедовать. Он только спит. Поэтому должны быть люди вокруг него, которые должны делать эти работы для него, чтобы он не начинает бегать за хлебом по городу. То есть должны быть люди рядом с ним. То есть они должны, поэтому он говорил, что в следующий раз, когда он приедет, что его церковь одного уже не выпустят. Потому что они хотят заботиться о своем пасторе. Видите? То есть это забота по местной церкви, чтобы это все делать. Не только финансово его послать туда, но и духовно, поддерживать его молитвы, и физически облегчить все трудности, которые он может встретиться. И наоборот, если пастор имеет только поместное призвание, мы не должны выгонять его или его толкать, чтобы он тоже делал то, что другие делают. Вы видите? Потому что многие люди делают разные вещи. И если вы можете быть искушаемым и сказать, что наш пастор тоже поможет, ты тоже езжай туда, ты тоже туда иди, ты тоже туда иди. Если у него помазание только на поместной церкви, оставьте его там. Пускай он будет благословением, и этим он исполняет свое служение. Аллилуйя. То есть, я думаю, что, конечно, бегло так, но я думаю, что вы должны, вы уже поняли, что мы говорим. Теперь быстренько я уже закончил. Я вам скажу, какая видение нашей церкви. Напишите теперь быстренько. Когда Бог мне сказал летом 93 году начать эту церковь, я молился 3 месяца, чтобы слышать его голос. Может быть, вы уже знаете об этом. И первое то, что он мне сказал, это построить большую и сильную церковь.
Pazamente ni toka baixar cercov, no ensino o cercov. Então vedosh ni na kaku cercov bog vas principal, e chimu on principal vas. Dragi moi bog principal vas, stroit baixo ensino o cercov. Skajite eta bog meia principal pastroit baixo. Eta mu mene zainteresowany, to ka żeby bila mnoga naroda. My zainteresowani, żeby każdy człowiek miał kasę wewnątrz. Wy widzicie? Поэтому церковь не может быть сильна само по себе. Сила в церкви происходит в домашних группах, на служениях, там, где они находятся. Если лидеры не сильные, церковь не сильна, она слабая. Поэтому, дорогие мои, вы строите сильную церковь. Это вы делаете церковь сильной. А чтобы церковь была большая, у вас должно быть видение, что делать что-то большое. Не просто церковь само по себе. Я сам не могу многого делать. Но вы там, где вы есть, если вы делаете аудиослужение, имеете видение большое. Если вы делаете группа порядка, имеете видение большое. Если вы имеете домашнюю группу, имеете видение большое, чтобы из вашей домашней группы стало 10 домашних групп, 15 домашних групп. Имеете видение большое и сильное. Видно, есть, когда я стою в церкви, и я вижу людей, я могу догадываться, из какой домашней группы они. Потому как просто они себя ведут в церкви, это человек стоит домашней группы, потому что он имеет дух лидера этого района или этой домашней группы. Вы должны быть такие, вы должны передать дух огня и ведение вашим людям. Мы призваны делать это. Давайте напишем те места Писания, которые Бог мне дал тогда. Это Исайя 60, 22, Иов 8, 7, Исайя 66, 6 по 10 стихи. Только сильная церковь может привлечь к себе внимание правительства. Только сильная церковь может давать о себе знать в городе и в стране. Сильная и большая церковь. Поэтому мы не просто где-то в Ленинграде, и никто нас не замешает. Нет, мы потрясаем город. Мы хотим, чтобы в город правительство власть знали, что мы здесь. И чтобы они не просто знали, что мы здесь, но чтобы они знали, что они должны считаться с нами. Только большая и сильная церковь может это делать. Поэтому стремитесь к лучшему там, где вы находитесь. Если вы несете служение в этой церкви, это честь, делайте к лучшему. Это первый вид служения, видение, которое у нас есть. Второе видение, которое у нас есть, это нести Евангелие в стране бывшего Советского Союза. Нести Евангелие, это второй этап, второй этап. Нести Евангелие в странам бывшего Советского Союза. И конкретно, третий этап, Бог мне это конкретно говорил. Ну, конечно, насчет Советского Союза, мы уже начали одну церковь в Беларусь. Я сейчас жду, чтобы Бог проговорил некоторым людям в церкви. Мы хотим начать церковь в Сибири или в России. Но, видите, но то, что Бог ради мне говорит сразу, это особенно, Он дал нам бремя об этом. Чтобы быть миссионерской церковью, и чтобы с этой церкви люди будут ездить в Китай и в арабский мир. Бог сказал, я открою Китай, я открою арабский мир, и Бог ислама упадет. И я хочу использовать крестьян бывшего Советского Союза, и в том числе украинцев. Поэтому строим небольшую и сильную церковь, чтобы из той церкви мы можем послать людей, которые сильнее, чтобы делать великие вещи для меня в этих странах. Это слово, которое я получил от Бога. Поэтому у вас есть видение, мы имеем направление, мы имеем цель, мы имеем задачи конкретные. Давайте будем двигаться, дорогие. Аллилуйя. Поэтому давайте станем. Поднимите свои руки и благодарите Господа за сегодня. Поднимите свои руки, молитесь как нормально. Говорите, Господь, я хочу быть счастлив видения, которое ты делаешь. Я хочу быть счастлив видения и того призвания. О, благодарю Тебя за призвание. Благодарю Тебя за видение, Господь. Благодарю Тебя за конкретное видение, которое на эту церковь. Мы славим Тебя, Господь, за Твое призвание, за Твою благость, Господь. Аллилуйя.
bien. Mes blagues te bien. Mes slaves te bien. Yé la bababari katabo le deux. Mais molim sabe molim tragi. Molim te sa te bien. Vai tão velho, né? Molim te sa plano por de let for Jesus. Levar Jesus.